Снимаю в темноте. Линия огня 1 метр. Сам очаг 1,20 м длиной. Работает сейчас один парогенератор. Можно подключить еще и второй парогенератор, там он внутри есть. И будет еще гуще пламя. Насыщеннее. Это если прям сильно хочется увлажнить воздух, например, или какой-то такой вот цели такие поставить. Так довольно-таки симпатично. И так в виде домика. Пламя специально сделано. Вот такое в виде домика, чтобы было симпатично, чтобы поменьше с боков, в центре побольше. Интенсивность пламени можно регулировать. Управление с пульта. Делаю на заказ 3D очаги вот такие.